Всем привет! Сегодня будет нестандартное видео для моего канала. Мы едем в Сочи, и я беру вас с собой. Мы уже прошли зону регистрации и контроля. И сейчас сидим, ждем самолет, который будет через 2 часа. Вот. По поводу плана, что мы вообще туда летим, мы летим гулять по горам. Я просто очень люблю горы, и мама поддержала эту идею, мы решили поехать туда. Мы хотим сходить в Олимпийскую деревню, в океанариум, съездить на Красную Поляну и погулять по пещерам. Вот это 4 важные вещи, которые мы хотим сделать. Что получится, не знаю. Вот. Но я надеюсь, что получится, должно получиться, потому что это первая моя такая поездка самостоятельно на самолете. Раньше за меня все делали родители, сейчас я уже делаю все сама. Немного стремновато, но ничего, надо учиться. Все-таки уже пора бы. Приземлились, тут так солнечно, тут так хорошо и так тепло, что вообще даже ни капли сожалений нет, что мы улетели в Сочи. Вот, сейчас ходим, ищем автобус, где здесь. Оказалось намного проще, надо было просто идти по указателям. Ну что, первая точка, куда мы хотели добраться, мы уже добрались. Мы сейчас ждем, пока нам уберут номер, и мы уже пойдем заселяться. Пока любуемся на море. Мы приехали в Олимпийский парк, но пока ищем вход, решили полюбоваться еще одним пляжем. Блин, тут так красиво. Говорят, что за неделю до был дождь. Вот, и типа всю ту неделю лил дождь, вот, а сегодня типа солнечно. Мы будем надеяться, что нам повезет с погодой. Ну, я скажу так, здесь, конечно, пляж получше намного. Но камни это, конечно, что-то. Ну что, мы все-таки нашли вход в этот парк, взяли самокаты и теперь катаемся по парку, потому что его обойти в принципе нереально, а вот так в принципе нормально. У нас, короче, там есть несколько тарифов. Мы взяли тариф типа пока не сдохнет. И что-то мы заплатили в районе 350 рублей за час 30, получается. Вот. 7 часов, а олимпийские кольца туда перенесли. А я же говорила, у меня просто мама потеряла олимпийские кольца, она очень расстроилась. А мы ждем фонтан музыкальный, который обычно бывает с 7 до 8 вечера. Вот. Мне даже интересно посмотреть, что это такое. В Сочи обязательно в Олимпийском парке сходите в кафе Моцарелла и возьмите пиццу с пармой. Это просто бомба, честно. Я такую пиццу последний раз ела, что-то приближенное к итальянской. Очень вкусно, вкусное тесто, тоненькое, не пересушенное. Вообще бомба. Мы пока катаемся и ждем, пока будут фонтаны, а потом уже двинемся в сторону нашего отеля.
виды прям вообще впечатляющие. Мне начинает нравиться это место. Тут так живописно, и горы, и море, и все это в одном ландшафте. И это просто круто. Если будет возможность, обязательно езжайте в Сочи, но обязательно в марте-апреле, когда не очень много народу, потому что сейчас в мае начнется сезон, и я чувствую, что тут будет просто яблоко негде попасть. Блин, вообще виды тут, конечно, впечатляющие. Это подсветка, это нечто. Очень красиво. Прям вау. Едешь и любуешься. Вашему вниманию будет представлено эксклюзивное световодомузыкальное шоу фонтана «Чаша Олимпийского огня». Под управлением компании «Герон» перед вами выступят 246 водно-пневматических пушек, 12 веерных роботов, 734 цветных прожектора, система генерации тумана, стробозвезды, 6 гиперпушек. Шоу основано на произведениях популярных исполнителей. В целях вашей безопасности убедительно просим не заходить за ограждение. Приятного просмотра! Be my brother, it don't matter if you're black or